Короче, всем привет. Volkswagen T4, мотор 1.9 ABL. Вот ремень генератора, он у меня свистел, я его менял. Какое-то время было все нормально, опять свистел. Вот я из старого ролика ваговского такую сделал штуку. Все очень просто на самом деле. Ролик вот этот. Здесь проставочка из восьмерочного ролика ГРМовского, внутренняя часть. Ничего не добавлял, не подтачивал. Вот, вставил. Вставил длинный болт. И с обратной стороны вот гаечку еще немножко подтянул, потому что нагрузка. Двигатель все-таки трясется, дизельный. Заводил, пробовал, все отлично. Пока еще никуда не ездил, но надеюсь, что вот этот угол, который создает ролик, он лучше облегает шкив генератора, и свиста никакого не будет.